огромный стадион на 80 тысяч человек, и на одном из матчей в перерыве разыгрывали автомобиль, не смогли выявить победителя по билету, и сказали, если вот на стадионе из 80 тысяч есть хотя бы один человек, у которого есть с собой фотография тещи, он получает автомобиль. И нашелся один мужик из 80 тысяч, у которого была фотография тещи. Все просто охренели, ему сразу вручили автомобиль, и потом у него брали интервью, говорят, слушайте, а как так получилось? Вы так сильно любите свою тещу, что носите с собой ее фотографию? Он говорит, нет, мне жена дала фотографию, чтобы я сделал надгробный камень. А я так сильно люблю Динамо Тбилиси, я сначала на футбол зашел. Я подумал, прикиньте, как сильно охренела бы жена, если бы она отправила мужа сделать надгробный камень, включила телевизор, а там он стоит с фотографией ее мамы, и его поздравляет стадион, сука. Она сдохла, спасибо!